Сергей Сизов, Омск. Я призван на войну цивилизаций. Читает автор. Я призван на войну цивилизаций. И это, к сожалению, не игра. Пером и словом буду я сражаться, чтобы Русь моя любимая жила. И если вновь стреляет в ее душу, я поднимаю свой чудесный щит. Духовность русскую не дам я вам разрушить. То, что люблю, я должен защитить. Со мной в битве русские святые, поэты, полководцы, мудрецы. Россия, наша милая Россия, для нас ты мать, одна на свете ты. И пусть глупцы смеются надо мною, пусть ненавидят быдло и враги. Россия, воин твой всегда с тобою. О Боже, в битве этой помоги.